На этой онлайн-встрече Наталья Комарова прокомментировала выполнение поручений, данных после предыдущего эфира. Он состоялся в конце февраля. Тогда сургутяне пожаловали, что в их доме сорвали сроки капремонта. Спустя 3 недели в фонде отчитались. К маю все работы в доме закончат. Уже сейчас стены многоквартирника утеплили. Кстати, в этом году в Югре планируют отремонтировать чуть больше 700 домов. На это выделили почти 7 миллиардов рублей. Больше всего многоквартирников обновят в Сургуте 151 дом, еще 109 отреставрируют в Нижневартовске. Добавлю, всего в программе капитального ремонта около 6,5 тысяч домов.